Приветствуем наших подписчиков и гостей канала Эзотерика для тебя. Друзья, мы вас всех приветствуем в изобилии и достатке. Сегодня в этом видео поделимся с вами самой актуальной информацией на 27 ноября. Поговорим о народном празднике Филиппов день, почему нельзя делать этого именно 27 ноября, иначе быть беде. Также, почему этот день последним считается днем перед началом рождественского поста, что можно делать в этот день обязательно, что нельзя делать. И, конечно же, уделим внимание лунному календарю. Поэтому оставайтесь с нами, будет много полезной, важной и интересной информации. А прямо сейчас подпишитесь на канал Эзотерика для тебя, ставьте лайк этому видео и обязательно поделитесь этим видео с теми, кого вы любите, кого вы цените, кому вы желаете мира, любви и гармонии. Пусть они также знают об этой важной и интересной информации. Итак, 27 ноября в народном календаре этот день назвали Филиппов день или Куделица. А вот православные в этот день, 27 ноября, чтят память апостола Филиппа. В народе этот день еще называют Филипповым или Филиппова заговенья. Это последний день перед рождественским постом, и следует обязательно придерживаться определенных запретов для того, чтобы не испортить себе судьбу. По церковному календарю сегодня чтят память Филиппа. Это святой апостол, обративший в веру Христа жителей Эфиопии. Поэтому православная церковь почитает этот день, и это день памяти святого Филиппа из Вифсаиды, ученика Иисуса Христа и одного из 12 апостолов. В народе этот день прозвали Филиппов, а также по-другому называли Куделица, от слова кудели, то есть пучки для прядения из конопли и льна. Главным занятием у женщин 27 ноября было прядение изо льна, которое они сопровождали песнями и рассказами разных историй. Поскольку Филиппов день – это последний день перед рождественским постом, его старались провести за пышными столами. На куделицу готовили обязательно блюда из мяса, варили яйца. На стол выставлялось сливочное масло, молоко, курятина в жареном виде, блины, вареники и пельмени. В народе это называлось заговеньем, которое происходило перед каждым многодневным постом 4 раза в год. К дню Филиппа старались забить половину скота для предстоящих зимних праздников. Закрома тоже должны были заполнены уже быть картошкой, пшеницей, зерном и разными овощами и фруктами. Традиционно 27 ноября задабривали и домового, оставляли еду после ужина в центре стола. По народным приметам считалось, что если маленькому хозяину понравится лакомство, то он поможет пережить зимние холода. Бытовало в народе и поверье, что с куделицы начинаются волчьи свадьбы. Хищники становятся опасными, часто воруют птицу и скот, близко подходя к домам. Поэтому с сегодняшнего дня мужики устраивали дежурство, брали ружья и с собаками периодически обходили деревню. 27 ноября домашней работой обычно занимались молодые, а старшее поколение отдыхало. Поэтому еду готовили дети и внуки, и гостей они же встречали. Рожденные в этот день, 27 ноября, считались, что они обладают достаточно вспыльчивым характером. Они хорошие ораторы, они привыкли занимать лидирующую позицию. Из них получаются отличные преподаватели и руководители. В качестве талисмана им подходит халцедон. Этот камень наделяет своего владельца красноречием и обеспечивает ему материальное благополучие. Однако в этот день были и одни важные приметы, которые говорили о том, что нельзя было делать 27 ноября в Филиппов день, и это связано в основном были с едой. В этот день запрещалось употребление скудной пищи, иначе после придется голодать и экономить.
27 ноября обязательно надо накрыть щедрый стол с мясными блюдами и позвать отужинать близких и родных, чтобы семья жила и в сытости, и в благополучии. Однако следует помнить сегодня о запрете раздавать еду в Филиппов день. Поэтому и не рекомендуется после праздничного застолья давать с собой уходящим гостям торты, бутерброды и другие блюда. Также нельзя в Филиппов день и забывать о домовом. Его нужно обязательно угостить любимыми лакомствами. Это могут быть сладкие пироги, пряники, компот, которые нужно поставить около холодильника и, угощая вкусняшками его, обязательно сказать следующие слова: «Дедушка домовой, прими угощение, подношу с почтением». А на следующее утро это отдать то ли птичкам, то ли собачкам, в общем, животным. Тот же, кто забудет об этом на утро, может столкнуться с определенными неприятностями. Увидеть на кухне разбитую чашку или тарелку, разлитый чай или первое блюдо, а также валяющиеся на полу комнатные цветы. Если вы увидели это, то это говорит о том, что домовой таким образом показывает свое недовольство вам. Запрещается и 27 ноября ходить в места, где вы можете встретиться с волком, иначе можно оттуда не вернуться. По этой причине в этот день охотники и остерегаются ходить на промысел, чтобы не попасть в волчью засаду. Не стоит и в Филиппов день конфликтовать родителям с детьми. По народной примете такая ссора может затянуться и привести к разрыву отношений. В этот день нужно всем держать свои эмоции под контролем, а язык за зубами. 27 ноября нельзя принимать незаконные вознаграждения. Можно навлечь на себя и своих родных беды и несчастья. Лицемерить для достижения своей цели тоже сегодня не стоит, так как это приведет к проблемам финансового характера. Нельзя в Филиппов день давать кому-либо ключи от своей квартиры. Чужой человек может передать через них свою энергетику, которая не всегда будет положительна. Далее, друзья, у нас с вами лунный календарь на 27 ноября 2021 года. Сегодня у нас с вами 23 и 24 лунные дни. Убывающая луна в знаке зодиака Дева. Сегодня нужно признать то, что энергетика этих суток тяжелая, темная и при всем при этом достаточно мощная. Существует большая вероятность, что такая энергия провоцирует человека на агрессию и насилие. В этот день легко поддаться бредовым идеям, ввязаться в авантюру. Сегодня один из дней обольщения. В этот день в человеке легко высвобождаются инстинкты захвата, неуемный аппетит, склонность к дракам. Поэтому сегодня следует подавлять и боязнь, и страх. Нельзя сегодня бездельничать. Нестабильная энергетика этого дня будет проявляться во всех сферах жизни, если не обуздать ее и не направить на полезные дела. Она приведет к буйству, гневу и разрушению. Если не справитесь с этой энергетикой, то уже к середине дня вы почувствуете себя совершенно опустошенными и обессиленными. Поэтому нужно быть предельно внимательными, осторожными и действовать очень осознанно. В личных делах лучше вообще никак не проявлять сегодня себя, уединиться и заняться самосовершенствованием. А вот на профессиональном поприще энергетический переизбыток можно легко обратить себе на пользу. Для этого нужно добиваться намеченной цели любыми способами, быть напористыми и твердо отстаивать свои убеждения и принципы. Только так вы можете сегодня чего-то добиться в этот непростой день. Опасность в том, что нужно суметь балансировать между напористостью и наглостью. Нельзя никого выводить из себя и разжигать конфликты, потому что это закончится только саморазрушением. Двойственность этого дня проявится себя
и в физическом состоянии человека. Так как лунный цикл идет на спад, луна убывает, и люди чувствуют себя вялыми, слабыми, апатичными. Вас одолеет лень, и вам будет казаться, что вы ни на что не способны. Однако это можно преодолеть именно мыслями о собственном самосовершенствовании, о своем дальнейшем пути и исправлении прошлых ошибок. Все это будет способствовать приливу сил. Так как мы уже говорили, что Луна в знаке зодиака Дева, а этот период лучший период для кропотливых и рутинных, а также ювелирных работ. Это время получать награды за заслуженные труды. Луна дает сейчас возможность провести ритуалы для наведения порядка во всех своих делах и вопросах. В вашей голове наведите дела в жизни, в бизнесе, в организме. Хорошими ритуалами такого периода можно считать наведение порядка в гардеробе, убирание завалов. Такое время должно быть посвящено карьере и своему здоровью. Важной и актуальной для каждого человека задачей является планирование карьерной лестницы. Самым главным для каждого здравомыслящего человека считается вопрос его здоровья и организма. В такой период Луны желательно заниматься спортом. Пойдите в спортивный зал, расслабьтесь, сходите в баню, в спа-салоны и больше времени проводите сегодня на свежем воздухе. Нужно сегодня задавать максимальное число здоровому образу жизни, но при этом не истязать себя. Занятия должны обязательно быть в радость. Также сегодня нейтральный день для домашних дел и путешествий, благоприятный день для мероприятий защиты вашего жилья, обустройства и уборки. Период поста и воздержания, осторожности и аккуратности, обретения сил и возможности целительства. Это день охраны дома, в котором следует проводить уборку и окропление святой водой, очищение огнем свечи порогов, окуривание помещений багульником и тмином. Что же касательно стрижки, то сегодня не рискуйте своей внешностью, перенесите стрижку на другой подходящий день. В эти лунные сутки есть вероятность, что парикмахер подрежет ваши жизненные силы. Сегодня практически любая прическа может получиться гораздо короче, чем вам бы хотелось, и вас это может расстроить. К сожалению, не только вам не понравится ваш новый образ, все коллеги и друзья не поленятся высказать негативное мнение, что приведет к порче отношений. Ну а для обновления прически сегодня будет достаточно сделать новую укладку. Есть вероятность обнаружить что-то интересное и необычное. После эмоционального и тяжелого дня полезнее всего будет посвятить немного времени косметическим процедурам. Они пойдут на пользу и скрасят ваш вечер. Окраска натуральными красителями делайте в компании только сегодня с близким человеком, для того, чтобы привлечь радость и оптимистическое настроение. Любая завивка волос приблизит счастье и сохранит его надолго. В этот день вы будете оригинальны и естественны, как никогда.